Кто мы, крымские татары или крымлы? Это тема, которая вызывает бурные эмоции и дискуссии среди народа уже многие годы. Актуальную тему обсудили в Ахмеджите на научно-практической конференции самоназвания крымских татар «История и современность». Эта тема, она сегодня очень такая, скажем, будоражит наш народ изнутри и через медиа популяризируется среди молодежи, прям горит пламенем. Не только в Крыму, но и в диаспоре. Поэтому наша цель была разобраться в этом вопросе с точки зрения именно науки, и истории, и филологии, и других наук, политологии в том числе, и поставить точку в этом вопросе. Невежество, оно должно, так скажем, восполняться. Если нет науки, если нет знаний, оно заполняется подобного рода вещами. Организатором конференции самоназвания крымских татар «История и современность» выступил Крымский научный центр Института истории имени Марджани вместе с редакциями газет «Голос Крыма» и «Яңы Дунья», журналов «Йылдыз» и «Крымское историческое обозрение». В конференции приняли участие более 20 специалистов. Среди участников это историки, политологи, филологи, различные абсолютно доклады. То есть мы постарались посмотреть на эту проблему, начиная с истоков, с эпохи Средневековья, и проследить ее по сегодняшний день, как мы назывались в различных источниках, под каким термином мы проходили. Участники конференции зачитали доклады об использовании этнонима «крымские татары» в исторических источниках и международных документах, а также в песенном фольклоре и литературе XIX-XX веков, о формировании современной тюркской нации и проблеме ее самоназвания, о ценностном измерении данной дискуссии. Каждый участник приводил аргументы в пользу самоназвания «крымские татары». Стоит отметить, что доклады сторонников этнонима «крымлы» на конференции не прозвучали. Крым ханлығы вақытында yazılған мен баларда Крым татар сөзі, татар сөз келемелері çok işletilеді ve şunun için бүгінде böyle bir mesele ortağa көтерілгенде бұл себепті бұл мен баларға бақмақ керекміз, çünkü олар bizim devletçiliğimiz вақытында yazılған ядикарлықлардыр. Бұл bizim yerli, bu yarımadamızın o вақытлары Крым ханлығы devletçiliğinin yerli тамыр халқы olğanımızın isbatlay. Bu vesikalarda bütün milletler ara vesikalarda ve teşkilatların vesikalarında Крым татар adı özünü Крым татарca olsun, Крым татар ya da Rusça, Крымский татар da İngilizce, Kramen tatars ya da Fransızca tatar de Krime ve ilahreleri bek yaxşı belli, bek yaxşı meşhur ve onların vesikalarda onlar yüzler bile hatırları var. Onlar onu kullana, onu bile bu adımızın indi kullanarak da onlar bizim mesleğimiz karaylar. Ama da bizim milli adımız, meşhur milli adımızı değiştirsek bizim izimiz o teşkilatlarda sıfır bulup kalır. Demek kaysı bir halk, kaysı bir problemler o ne istiyor deyip en sıfırdan başlamak gerek. У Исмаила Гаспринского было особое отношение к самоназванию. Дело в том, что он использовал все термины как синонимы друг к другу, и не будет ошибкой указывать употребление, допустим, и крымцев, и крымские татары в отношении к крымским татарам. Он так считал, но в первую очередь себя он считал мусульманином. Поэтому, да, он немножко обособленно стоит в этом плане, потому что все наследие Исмаила Гаспринского и вся его деятельность, она была направлена не только на один народ, а на все тюрко-мусульманские народы в целом. Поэтому он мыслил более глобально. Вообще в источниках, которые у нас на сегодняшний день есть среди крымско-татарских песен, именно которые сохранились, термин «татар» у нас встречается регулярно. То есть в 9 больших работах у нас регулярно встречается термин «татар», и один раз крымские татары уже в более поздние песни, потому что раньше в основном употреблялось чаще просто «татар». Термин «крымлы» у нас встречается только 2 раза.
И он значит больше географический такой территориальный маркер, причем в песнях таких поздних, уже советского периода, что говорит, скорее всего, о том, что это имелось в виду именно вот эта вот масса людей, советских людей, которые проживали на территории Крыма. В данном случае я к этой дискуссии отношусь достаточно критично, потому что эта дискуссия за собой нивелирует значение функции этнонима как такового. То есть любой этноним, любое название народа полный целый ряд функций. Она транслирует, она транспарирует этничность, она ее презентует и определяет исторические корни и субъектность народа. Отказываясь от этнонима крымские татары, мы отказываемся в широком смысле от своей субъектности. То есть мы не будем оставаться татарами в прямом смысле слова. И таким образом мы откажемся от нашего исторического какого-то наследия, да, от нашей подлинности, исторической, от наших в широком смысле прав. По итогам конференции была принята резолюция о единственно возможном с точки зрения интересов крымских татар самоназвании. Материалы конференции будут опубликованы на разных языках и распространены через средства массовой информации.